торговать как просто в ближайшие дни будет объявлено о некой сделке. Это в целом долгосрочные планы указывает мувчан-основатель Магнита Сергей Галицкий. Считает, что компания уже может работать и без него, но последний раз он продавал долю в Магните год назад, в феврале 15-го. За один день были собраны заявки на процент Магнита, и господин Галицкий получил 9 миллиардов 800 миллионов рублей. Такой пакет на закрытии торгов на лондонской фондовой бирже стоил примерно 13,3 миллиардов. Тогда средства также были необходимы бизнесмену для финансирования личных проектов, не связанных с Магнитом. Об этом говорил участвовавший в подготовке сделки человек. И среди подобных проектов он называл финансирование футбольного клуба «Краснодар» и строительство одноименного стадиона. Ну и, кстати, я говорю, что господин Галицкий говорил, что у него есть планы по развитию Краснодара, по озеленению и прочие интересные проекты. Роснефть ведет переговоры с «Газпромом» о выкупе его доли в их совместном предприятии «Форгаз». Об этом сообщает газета «Коммерсант» со ссылкой на источники на рынке. Они также рассказали, что тема поднималась на встрече главы «Газпрома» Алексея Миллера с президентом Роснефти Игорем Сечиным на прошлой неделе. Один из собеседников издания отметил, что пока сделка окончательно не согласована. Но «Форгаз», как известно, разрабатывает Губкинское газоконденсатное месторождение в Ямал-Ненецком автономном округе. Запасы его оцениваются в 400 миллиардов кубов. Добыча в 2014 году примерно 13,3 миллиардов, в 2015 году, судя по отчетности акционеров, 12,5 миллиардов кубических метров. Изначально «Форгаз» был совместным предприятием «Газпрома» и «Терры», в котором газовому монополисту принадлежал 51%, а в 2013 году Роснефть выкупила газовый бизнес «Терры», как известно. Ускоренный рост ставки НДФИ для «Газпрома» привел к тому, что монополия попыталась вывести активы из группы, продала долю без малого 2% «Газпромбанку», чтобы «Форгаз» признавался налоговиками как независимый производитель. Но, очевидно, чиновники посчитали, что «Газпром» не утратил контроль над активом, и в результате доначислили ему около 1,5 миллиардов рублей налогов, а в будущем эта сумма может существенно вырасти. Но мы знаем, что там были уголовные дела. Собеседники газеты пояснили, что вариант продажи «Форгаза» Роснефти является одним из способов решения проблемы НДФИ для «Газпрома», а Роснефть получит дополнительно 6,7 миллиардов кубов газа в свой портфель, таким образом полностью закроет текущий дефицит. Но один из собеседников издания оценил «Форгаз» в 40 миллиардов рублей. Насколько можно верить этой оценке, к сожалению, мы не уверены. Управляющие делами обанкротившейся некогда итальянской металлургической компании «Лукини», на выкуп которой некогда Алексей Мордашов и Северсталь потратили 850 миллионов евро, подал входящему в состав российской компании «Карельскому Акатышу» иск на 142 без малого миллиона долларов. Иск, поданный в декабре 2015 года управляющим делами «Лукини» Пьеро Нарди, связан с поставками сырья компании в период с 2011 по 2012 год. Об этом рассказали в «Северстале». Нарди утверждает, что поставку сырья заводу на 180 миллионов были неэффективны и ущемляли интересы кредиторов. В «Северстале» заявляют, что поставки «Лукини» шли на рыночных условиях в ходе обычной хозяйственной деятельности итальянского завода и были необходимы для его функционирования. В «Северстале» подчеркивают, что деньги за сырье шли Карельскому Акатышу в основном в тот период, когда «Лукини» уже не входил в состав группы. Ну а Мордашову в компании принадлежит примерно 51%, если быть точным, 50,8%, в «Северстале» 49,2%. Выкуп компании в 5-10 годах обошелся им 850 миллионов, как я сказал, евро. Но в 2012 году «Лукини» была признана банкротом с долгом около 600 миллионов евро. Мордашов и «Северсталь» отошли от управления, подписали с кредиторами документы о продаже «Лукини» за символическую сумму в 1 евро. Российский бизнесмен Роман Абрамович перевел свою долю в Первом канале в российскую юрисдикцию, чтобы не нарушать законодательство об иностранном владении СМИ, сообщает РНС со ссылкой на знакомого бизнесмена. Эту информацию подтвердил источник и близкий к Первому каналу. Фонд Millhouse Capital, подконтрольный Абрамовичу, контролировал 24% Первого канала через компанию РТКП, которая оформлена на 5 зарегистрированных на Кипре офшоров. Теперь, по словам знакомого Абрамовича, компания переоформлена на российские структуры. Источник, близкий к Первому каналу, рассказал агентству, что переоформление произошло совсем недавно, и в настоящее время структура владения телеканалом полностью соответствует законодательству об иностранных акционерах российских СМИ. Но по данным НАИГРЮ на 3 февраля структура владения РТКП не менялась. Это уточняет РНС. Акционерами первого, напомню, является Росимущество, примерно 39%, структура Абрамовича 24% и национальная
Чингон Инвестмент продал весь принадлежащий, продает весь принадлежащий, пока не продал, пакет акций московской биржи. Это примерно 5,2%. Об этом сообщает агентство Bloomberg со ссылкой на сообщение фонда. Интерфакс отмечает, что выставленный на продажу пакет оценивается примерно в 10,5 миллиардов рублей. Но на этих новостях бумаги на открытии биржи упали более чем на 7%. Организаторами сделки по продаже 119 миллионов бумаг выступает Goldman. Сделка проходит по схеме ускоренного букбилдинга. Цена за бумагу 89 рублей. Ну вот по данным самой московской биржи на 31 декабря Чингон Инвестмент владела почти 5,6 бумаг. На тот момент это был пятый по величине пакет биржи после Центрального банка, примерно 12% Сбера, почти 10% Веба, 8,4% и ВРР 6%. Иностранные компании, несмотря на кризис, а может быть как раз благодаря ему, продолжают скупать российские земли, торговые центры. Концерн Кэско на этот раз купил у компании «Мегалит» 2 участка площадью 4 гектара на Выборгском шоссе. Общая площадь строений на участках 15 тысяч квадратов. После реконструкции, которая предполагается завершиться уже в этом году, концерн планирует открыть там 2 магазина товаров для ремонта. Стоимость сделки составила около миллиарда рублей. Точная сумма, правда, не разглашается. Об этом сообщает представитель Метрики. Цена выглядит правдоподобной даже с учетом износа. Готовые подобные объекты продаются в среднем за 1,1 миллиард. Это по оценке компании Colliers International. Но по словам экспертов компании, реконструкция, возможно, ограничится только внешним ребрендингом, поэтому много времени не займет. Ну а строительство обходится подобного гипермаркета в 1,2 миллиарда, 1,5 миллиарда. Это были новости компании. Кирилл Токарев, оставайтесь с нами. РБК представляет «Сделано в России». Все, что двигает экономику страны вперед. Все, кто вносит вклад в подъем ВВП. Гиганты отечественного производства и малые предприятия. Уникальная национальная продукция. Новые технологии, новые открытия, новые возможности. Вся российская промышленность в деталях. «Сделано в России». Во вторник в 12:15 на РБК. Левченко «Ракурс». Отрасль беспилотников. Перспективы полета. Сегодня в 17:35. Главные финансовые итоги